Вы ходили, вы знаете, да, вчера была серьезная акция в Киеве. Сегодня серьезная акция будет в Житомире в Мельницком, во Львове. И вот мы решили выйти а в Днепропетровске для того, чтобы тоже показать свою поддержку э, нашим предпринимателям в других городах состоит. Налог Давайте к нам предприниматели и все будет бесплатно. Не, бесплатно ничего не будет. Мы прекрасно понимаем, что нам надо стремиться к тому, что чем дальше, тем налогов будет больше. Мы прекрасно понимаем, что в стране жить не за что. Мы понимаем, что в стране отрицательный бюджет и отрицательный баланс. Мы прекрасно понимаем, что пенсионный фонд новых изменений. Шо, нет. Мы не будем брать, а не по концу. Он же да? плачет за себя, он же плачет за себя. Мы должны покупать прайс должны покупать А как вы будете понимать присутствие в стране 43% пенсионеров, которых вам надо кормить?

Да, мире в не А что вы не хотите здесь Украина. А Мы будем не против в налоги. Но а после отчетного периода, вот у нас есть 30 дней. 10 декабря мы себе свернули свой бухгалтерский учет и заплатили 10 января за декабрь. Нормально? Нормально. Почему же сейчас мы платим НДС в день отгрузки? Да? Мы еще не знаем, возможно, наш покупатель будет погорать. Тихо, мы не привыкли, проводим Поэтому мы считаем. ближе, ребят Каждый год менять налоговый кодекс, это только идиоты могут, понимаете? <свят> налоговый кодекс, всех начинает бизнес, должен знать, куда выведется его бизнес, какие прибыли он получит. А когда ему через полгода лежат, а теперь по-другому пути больше, это называется вредительство, ничего больше. Поэтому мы считаем что э, люди, которые решат, решили решать судьбы страны, должны хотя бы понимать, как зарабатываются деньги. Значит, поэтому мы предлагаем человека, который что-то придумывает, это уже полтора года скажем, лихорадит страну, значит, Давайте госпожу его отправить в отставку. Начнем не с нее. С ярийской, мы, мы, посмотрим. мы посмотрим. Поэтому я предлагаю продолжать за то, чтобы вот, не просто выступить инициатором, отправить эту уважаемую женщину <связан> <связан> в отставку. Может, она после этого не будет заниматься проверками предприятия, она а зарабатывает сама и поймет, как это делается. Поэтому ставим на голосование. Кто за то, чтобы отправить Макееву оставку? Пожалуйста. Давайте что с Макеева начнем. А можно на все <к conflicts> Знаете, давайте так, чтобы было ясно здесь, что с этим собравшимся, кто не предпринимает, что самозапис на акцию не выходить. Мы вчера приняли решение не выходить, потому что вопрос отложен. Пришло группа от 20-25 человек, мы больше не проводили. Но если надо, мы выведем 360 человек. Поэтому мы, мы лишний... Ну ты, вот видите, встречный план. Умножаем на 5. Полторы тысячи мы сделаем. А то, что другие предприниматели города все еще чукаются, не надо на что рассчитывать. В ближайшее время мы планируем сделать акцию по поводу обл. -инерги энерго и так дальше. И Там есть это письмо моноболе, и все остальное. Они скажут, что как положить. как-то бороться. А, грубо говоря, там Польша отпускает по рублю 85 э, копеек и не спрашивают, куда там есть лимиты, автоматы ставишь, не ставишь. Там по рублю 83 и начинается. За счет человека плати, зато уплати. Подождите, рубль 83. С чего формируется это? Сумма. Сумма. Куда найдет? Просто за электроэнергию. Подождите, такого уж не может быть, понимаете? А Потому... сверх в два раза. А а два раза, да. Это вообще бандитизм. Давайте так, у вас Что есть, вы людей? координируете там как-то, помимо вашего, кто-то еще конечно. пришел, там 3-5 человек. То есть вы готовы конечно. будете да, участвовать, конечно. да? Конечно. Ну давайте так, на, на сегодня... Ну, сегодня... Ну на и сегодня... с Киевом, то есть у нас с Киевом очень жуткий контакт, мы на Киеве... Ну на Киеве тоже самое, там у нас... Если выйдет не про Киев, это Ну чтобы вы понимали, у нас нас, получается, более 15 городов, самозакрытые, отдельные, отдельные педокремные педрозы у нас уже сделаны, Поэтому у нас не проблема, у нас более 350 человек в организации. Поэтому ситуация такая, давайте, если что, а готовы к